Пытаюсь снять вторую серию марлезонского балета. В данном случае на первом плане Fire и Ветер, однопометные братья, дети Кабачка и Батыя, бульдозера Топаза линии, 5 месяцев кабелян. Однопометники. Вот тот, который поменьше, мой. Тот, который побольше, пока свободен. Fire мой, Ветер свободен. Да, Ветер свободен. Подошла к ним боярыня, дочка Лоты и Мартина, линия бульдозера. Я очень надеюсь, что они у меня тут активненько пободаются, что я смогу показать собак в движении. Поскольку я сегодня дома одна, снимать мне не с кем, ну, пытаюсь сделать хоть так. Багама почему-то не включается в игру. Багам, как там без тебя-то? Иди проверь. Косточка раздора висит свободная. Слева Ветер и Fire, справа боярыня. О, приближается Багама. Вот два братана и две сестры. Интересно, да? Вот два брата, две сестры, а это общий вид. Ну да. Я так и знала. Да, Багам, я знала, что ты придешь поиграть со мной, нет уж этих ребяткам. Иди уже, хвост у тебя красивый. Иди. Вот что мне нравится, это ляжечки по ярсу. Такие, форма хорошая. Иди, сокровище. Вот мамку Кабачка бы выпустить. Она тут всем устроила веселую жизнь. Но Кабачка сюда выпускать нельзя, потому что на видео две девки, не ее дочки. Иди, Багам. Иди. Ты все загради. Багам, иди. И, ну, конечно, да. Если я тебя от экрана отпихнула, значит... О, зубы. Иди, молодятина. 7 месяцев девки. В общем, по зубам видно. О, села. Боярыня и Ветер пытаются... О, у Ветра уже клюв пробит. Там... Ага, кровь на носу. А не страшно. Без этого никуда. Вот что мать-то сегодня вам придумала, товарищи дети. Бодалку какую. Фаеру мероприятие стало неинтересно. Жарко еще. Языки вам все на бок. Главное, рычат, никто не отпускает. Пошел. Багамский мост. Ветер и боярыня. Ветер отнимает, уперевшись всеми 4 всем корпусом. Боярыня просто сидит.
Настюш. Опа. Отняла. А, не отняла, кусочек веревки оторвался. Урчит боярыня, по-моему. Что? Клюв пробили? Опять все то же самое, боярыня завладела веревочкой с косточкой. Она единственное не может унести его будочку. Так, здравствуйте. Я бы в сторонку отошел.